Всем привет, с вами Гопла. И э, прошел Новый год. И в Новый год я ничего не снимал, потому что подготовка, ну вы понимаете, все такое. И решил я... Ну, короче, мне подарили подарок. Два подарка. Много подарков. Ладно, ну, два, которым я реально очень сильно обрадовался. Это плеер и PlayStation. PlayStation 2. Не 3. Я ошибся. Нет, в смысле меня это тоже радует. У меня был У меня была игровая приставка, у меня была игровая приставка и, короче, она накрылась. И вот мне подарили PlayStation 2, чему я безумно рад. Ну, короче, и хочу я сделать обзор на мой плеер. На плеер Дигма вот такой вот красивый плеер. Он, он мне очень нравится, честно. Смотри, такой вот так. как Nokia Lumia а, Он очень удобный, маленький. Давайте сначала расскажу о его комплектации. Очень удобный, маленький, хороший, с экраном. А, не знаю, сколько дюймов. Врать не буду. Дюймов, сколько дюймов не знаю. Это Digma MP3 Player. Дима Кибер. Дигма uh, Кибер 2. Он очень хороший, мне реально понравился. Uh, давайте сначала о комплектации поговорим. Ему прилагаются вот такие вот наушники. Конечно, они не очень хорошие, потому что они вот какие. Мне больше нравятся, которые прям втыкнул и не вытыкаются. Так uh, uh, вот Также к ним прилагаются вот такие вот чехольчики они не сразу были надеты это я их надел с одного я снял с другого вот я хочу просто чтобы вы видели какой он такой прозрачный чехол если он легко надевается он тянется и не рвется дальше а вот тут идет я его уже распаковал а тут вот идет а, USB-шный провод а, то есть можно какой-нибудь блок подключить к USB проводу и заряжать плеер. Или либо от компьютера или ноутбука. Вот, вот сюда вход. Но я думаю, о комплектации мы закончим говорить. Дальше давайте теперь поговорим о самом о, о, плеере. так, Сюда идет э, обычная флешка, никакой специальной не нано, на микрофлешка э, идет, microSD, другие тоже какие-нибудь можно, но microSD это самый оптимальный вариант. Дальше, о входах. Сюда подключаются дужки, сюда USB-провод, как я уже и говорил. Давайте включим его. А также там дается э, инструкция поправил чуть а, дается инструкция и как включать что вкусно делать и так далее давайте вот ну, давайте а, вот что у нас тут включается он достаточно легко нужно просто нажать вот на эту кнопку Нет, на эту вот у нас вот так кибердигма высвечивается вот сейчас я вам открою маленький секрет сейчас я тоже снимаю на телефон потому что камера и камеру я не могу не могу найти с с, с последнего вызова от которого мне реально потом стало плохо Потому что я делаю это а ночью, потом короче. Это без подробностей. А, вот, смотрите. Дальше, что у нас тут есть? И у нас есть, во-первых, пле плеер, конечно же. А, видео. Дальше. диктофон, Воспроизведение. Радио. Фото. Читалка. Настройки. И игра. Игра. Вы сейчас удивитесь, что на плеере игра? Ну да, как игра? Тетрис. Та еще игра. А, дальше давайте выйдем. Что ж, давайте зайдем в плеер. Вот заходим в плеер. Подождите, жду. Вот у нас тут есть музыка. Мы просто выбираем любую музыку. Кстати, музыку также можно закачать через э, э, какой-либо... Э, сайт с компьютера туда также вот если мы включаем идет эквалайзер конечно звук не слышно пошел играет только когда в наушниках дальше у нас есть также э, вот тут вы можете увидеть э, не видно вот плюс идет и минус увеличиваем звук а смотрите максимальное это 40 Минимально это же, конечно, ноль. Увеличивается. Ой, уменьшается оно достаточно легко. Вот как вы видите. О, вот. Музыка легко переключается. Никаких там подобных кнопок нету. Индикатор зарядки. И э, время э, прошедшее иска. И вот время песни и время, сколько вы слушаете эту песню. Так, выключается он также легко. Мы просто берем, выходим. Также можно тут вот так вот выбрать музыку. Genomen 50 Cent. А, вот. Теперь также мы просто берем, выходим, зажимая эту кнопку и также выключаем как включили. Вот он пока Дигма Кибер. И вырывается. Вот, давайте же уже его отложим. Ну, я думаю, на этом мой обзор подошел к концу. И еще кое-что. Скорее всего, следующее мое видео выйдет, ну, не сегодня, так завтра. И что я хотел сказать. Как вы помните, я сказал, что я открою новую рубрику «Гуляй со Владом» но также я хочу открыть рубрику, а... блин, я не знаю, как это правильно назвать. У меня будет отдельная рубрика обзоры, то есть я не буду все вместе смешивать и что-либо делать. А будет вот отдельная рубрика, рубрика обзоры и так далее. Далее хочу пропиарить один канал, э... ну канал достаточно известный. И вот так и сильно пиарить не нужно. Ну, ладно, все вы знаете Ивана Рудского. Если не знаете, то Ивангай так понятнее. Ну ладно, Ивангай крутой парень ему 18 лет, и он уже достаточно многого добился, у него два канала, на один более популярный я скину ссылку, на другой, если вы захотите, тоже смогу скинуть ссылку. Но это уже в другом видео, а в этом я скину более его такой продвинутый канал, где он выкладывает больше видео. На том канале у него только два видео. У него больше полтора миллиона подписчиков, и он молодец, он зарабатывает, э, кто ли, 12, да, по-моему, так, так на калькуляторе я, я посчитал. Э, он зарабатывает 12 миллионов, это максимум. Ну и думаю, все. все ж, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пока.